ночь с 6 на 7 сентября 2010 года произошло нечто невероятное. Что это было и с чем связано, для меня остается загадкой. Итак, собственно, что произошло? В тот вечер в квартире были только мы с мамой. Брат ночевал у своей девушки, мама еще сидела на кухне, а я легла спать примерно в 23:30. Долго не могла заснуть. Проснулась я от того, что звонил городской телефон, он у нас громкий. Звонил долго и настойчиво. Несмотря на время суток, у меня, как ни странно, даже не было желания брать трубку, хотя спросонья обычно все на рефлексах. И более того, стало страшно от настойчивости звонящего. Я встала, скинула звонок и с чистой совестью опять легла спать. Но прошло минут 5, и звонок повторился. Тут мне реально стало не по себе. В этот раз мамка встала к телефону и, как ни странно, тоже скинула звонок, хотя раньше за ней этого не замечалось. Я опять попыталась заснуть, но по прошествии минут 5, уже в полудреме, слышу, как на кухне в окно кто-то 2 раза с интервалом в секунду очень сильно ударил. Но не как если бы это сделали кулаком или палкой. Я потом пробовала сама, звук абсолютно другой, а будто кто-то всем телом долбился по стеклу. Я спросила у мамки, слышала ли она то же самое, что и я. Она подтвердила, да, слышала. Тогда я подумала, что это пьяная быдлота, живем мы на 1-м этаже в стандартной панельной 9-этажке, и безо всякого пошла на кухню, на разведку. Но на улице никого не было, а кошки мои, у меня 2 кота, были очень сильно напуганы. Проверив кухню и выйдя на балкон, чтобы уж наверняка исключить пьяную молодежь, но ничего не обнаружив, опять легла спать. Так как было уже не смешно, я попросила мамку лечь спать со мной. Мы были реально испуганы. Прочитав молитвы, попытались уснуть снова. Лежим в шоке, наблюдаем, как кошки мечутся из угла в угол. Мамка встала к иконам и начала читать молитвы Богородицы и «Да воскреснет Бог». Тут звонит телефон в 3-й раз, я скидываю звонок и начинаю крестить трубку. От страха просто трясло. Я еле выдавливал из себя слова «Отче наш». Время на часах было где-то 02:25, и тут раздаются еще 2 мощнейших удара в кухонное окно, еще сильнее и настойчивее прежнего. Меня от страха уже просто трясло и знобило. Молитвы читались с трудом, кошки просто с ума посходили. Я через некоторое время решилась на балкон выйти. Естественно, на улице никого не было. Вот что это было. И зачем приходила? Я не знаю. Мы с мамкой смогли заснуть только в 3 часа 15 минут, и то после чтения молитв и окропления всего дома святой водой. Кто знает, подскажите, была ли это нечистая сила, либо смерть, либо что еще.